Всем привет! Снимаю для вас погоду в Хургаде. Сегодня 19 июня, время час дня, на улице 33 градуса тепла. Сегодня ужасный ветер, сильный отлив. И пойдемте померим температуру воды в море. «28». Спасибо вам большое, что посмотрели видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram и Instagram. Там много всего интересного о жизни в Египте. Всем хорошего настроения, всем пока-пока.